И была кабинетная система. Кабинетная. Кабинетная система мы убираем. Вот получается все открытые места. Да, ну, все открытые, открытые места. Доступы для инвалидов. В одном месте, не должно находиться. Есть, любой человек, который приходит сюда с любой проблемой, он получит здесь как минимум консульт... не, не как минимум, а максимум и консультацию и услугу. Да, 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 через... Любое открытое пространство, мы можем перестроить кабинетную систему путем жалюзи, жалюзи перегородок, легких стеклянных перегородок, открытое пространство. Еще раз хочу сказать, что центры надания послуг должны быть максимально доступны, прозрачны, открыты. Мы экономим даже. Вот видите, мы с одной стороны у нас свет, коридор нужно освещать. При открытом пространстве у нас полностью мы экономим даже на том же самом поступаете? Ну, Они уже уже в уже мы сейчас мы договорились, сегодня утрясены последние решения по размещению количества людей. Мы сегодня приняли решение по достройке. Я думаю, что через неделю-полторы мы сюда уже зайдем.